Сегодня я хочу продолжить разговор о познании воли Божьей. Потому что в понимании воли Божьей есть один момент, который служит преткновением для многих людей, в том числе и для христиан. Если Бог всемогущий и благой, и все происходит по Его воле, то тогда почему творится зло? Особенно тяжело это понять, когда мы начинаем в Библии читать некоторые тексты, говорящие о том, что это зло-то пришло в общем-то, с позволения Божьего. В Иеремии 32, 42, например, написано. «Ибо так говорит Господь, и как я навел на сей народ все это великое зло, так наведу на них все благо, какое я изрек о них». Вот если бы было написано «Дьявол навел зло, а Бог наведет благо», то это звучало бы логичнее как-то для многих. Но Бог говорит, что не только благо, но и зло навел он. Как это понять? Екклесиаста 7.14, еще один текст. В одни благополучия пользуйся благом, а в одни несчастья размышляй. То и другое соделал Бог, для того, чтобы человек ничего не мог сказать против него. И несчастье соделал Бог? Непонятно. В Иове 2.10 там такое откровение есть, которое получил этот человек впоследствии весьма тяжелых обстоятельств своей жизни и это откровение названо истинным. В ответ на предложение жены «бросай уже все эти свои духовные искания, похули Бога и умри», Иов отвечает ей, «Ты говоришь, как одна из безумных. Неужели доброе мы будем принимать от Бога, а злого не будем принимать?» Во всем этом не согрешил Иов устами своими. Получается, Библия говорит, что все происходит по воле Божьей, включая и то зло, которое мы видим. Но это не означает, что Бог злой. Хотя и зло совершаться в этом мире может только в той мере, которая определена волей Божьей. Вот давайте попробуем сегодня рассмотрим этот непростой вопрос. Начнем сначала с книги Бытия. Попробуем лучше понять, как действует Божья воля и как нам в ней найтись. Я приветствую всех, кому это важно. Ну, давайте попробуем рассуждать. Итак, Бог сотворил человека по образу и подобию своему, мужчину и женщину, и благословил их, дав человеку власть над землей, посадив его, поселив в Эдемском саду и дав ему свободу выбора. Такова изначально воля Божья чтобы человек так жил в Эдемском саду. И это, конечно же, неплохая. Все это хорошо. Дальше. Бог определил в своей воле, что человек не должен есть с дерева познания добра и зла. Такова его воля. Плохой Бог? Да нет. В общем-то, ну, ничего тут страшного пока мы не видим. Бог определил, что если человек сделает выбор в сторону непокорности его воли, которую вот мы уже до этого с вами озвучили, не послушается Бога, то это приведет к потере благословения. Такова его воля. Воля Божья. Дальше что происходит? Человек делает выбор в непослушании воли Божьей и придает себя в послушание греху. На такой выбор человека у Бога есть его воля. Это воля в том, чтобы лишить человека значительной части тех благословений, которые он мог бы иметь или имел, и наоборот высвободить в его жизнь проклятие, в том числе потерю вечной жизни, потери рая. У человека появляется зло. Разве это говорит о том, что Бог злой? Нет. Но появление этого зла произошло по воле Божьей. Так или нет? Поразмышляйте об этом. В жизнь людей приходят страдания. Женщина забеременела, и у нее боль мучается. В скорби рождает детей. Мужчина пашет теперь на земле, как проклятый, хотя он не проклят, но проклята земля, и поэтому вместо хлеба производит ему сорняки. У него не получается прокормить свою семью. «Боже, неужели ты не видишь, что мы страдаем?» – кричат человеческие сердца. «Где ты, добрый Бог? Нам хоть помирай!» Но правда, не помираем. То дождик прошел, солнышко взошло, что-то все-таки выросло, покушали, не умерли. По милости его мы не исчезли, говорит Писание, живем как-то. Но разве это жизнь? Где-то в сердце чувствуем, что это не то, чего бы мы хотели, для чего мы сотворены. Сплошные страдания. Но вот эти все страдания разве не пришли по воле Божьей? Именно по воле Божьей на непослушание человека той воли, которая была благословением для человека как будто бы разветвление воли происходит, понимаете? Но все это воля Божья. А под какую волю мы попадаем, зависит от того, что мы избираем. Есть ли выход? Да, в воле Божьей есть решение этой проблемы для человека. Во-первых, надо перестать роптать на Бога и обвинять Бога или еще кого-то в своих скорбях. На самом деле, безрассудные, как говорит Писание, страдают – за беззаконные пути свои и за неправды свои. Человек страдает только потому, что попал под действие соответствующей воли Божьей своим собственным выбором, либо выбором своих предков. И страдание, и горе это приходит по воле Божьей. Бог злой? Нет, он добрый. Но зло в жизнь людей пришло по воле Божьей? Да, потому что это его воля для тех, кто противится доброму Богу. И если люди искореняют это противление своего сердца и входят в послушание воли Божьей, то и воля на них начинает распространяться другая, во благо, а не во зло, чтобы дать и будущность, и надежду. Но когда человек упорствует и продолжает искать своего, а не того, что угодно Богу, то на него распространяется воля Божья которая может привести в итоге его к погибели, во зло, а не во благо этому человеку. Бог добрый, но тебе решать, под какую волю, под какое действие Божье ты попадешь. Вот так вот выбором Адама все люди сделали с грешниками и попали под ту волю, которая ну, не сильно как бы приятна для нас сегодня. Если нам это не нравится, значит нужно устранить причины, которая открыла для нас вот такую волю Божью, такую как бы неприятную, нехорошую. Да? То есть должно произойти покаяние. И вот мы начинаем дальше читать историю. Как люди продолжают снова делать свой выбор из поколения в поколение. Каин делает свой выбор, еще больше покориться греху, и тем самым по воле Божьей, опять-таки, как Бог и предупреждал, его жизнь и жизнь его потомков становится еще хуже. Потом идет выбор Еноса, внука Адама, призывать имя Господне. Это начинает приносить надежду, что все может исправиться. Но эта надежда не для Каина и не для его потомков, у которых, которые двигаются другим выбором. Выбор Ламеха, мы считаем, еще хуже ситуация. И она снова приходит по воле Божьей. Выбор Еноха совсем другой. Он ходил перед Богом, и ему стало лучше. Он был забран от этой земли своими проклятиями. И так далее. Понимаете, что получается, у Бога есть его воля, но будет эта воля нам во благо или во зло, решается это тем, как мы покоряемся, как мы воспринимаем его волю или противимся ей. История доходит до времен Ноя. Следование путем богопротивления и своей воли приводит к тому, что в глазах Господа, как написано, умы и сердца всех людей оказались в совершенно непригодном состоянии. Все мысли их, помышления сердца их были зло во всякое время. Какая воля Божья на такое состояние человечества? Уничтожить его потопом. И это воля Божья, хотя звучит ужасно. И опять-таки, Бог, который не хочет смерти грешника, об этом же тоже говорит Писание, дает возможность избежать этого потопа, избежать этой такой тяжелой воли, спастись. Поэтому звучит слово к Ною, проповеднику правды. Будет потоп, строй ковчег. Но и послушанием слова истины входит в действие воли Божьей на спасение. А что остальные? А они так и не считают, что с ними что-то не так. Они живут той жизнью, которой достигли, как научились, как им нравится. У них свободное, толерантное общество. Их предки, дети Каина, между прочим, оставили им хорошее наследие. Умение добывать пищу, вопреки тому, что земля под проклятием и упирается. Технологии промышленного производства, чтобы как-то облегчить свою жизнь на этой проклятой земле, ну и умение веселить и развлекать себя среди этой невеселой действительности. Как-то понемножку жизнь более-менее становится приемлемой, и мы все нормальные люди строим и развиваем свою собственную цивилизацию. Ну, все нормальные, кроме единственного ненормального маргинала Ноя, который несет какую-то пургу о скором конце мира, о том, что нужно отделиться от мира, строить какие-то ковчеги, кому это интересно. Финал этой истории мы знаем. Приходит наводнение, которому нет конца. Толпы беженцев из затопленных районов. Можете себе представить? Корреспонденты публикуют везде новости. О смытых водой домах, о тысячах погибших. Людях, которые нуждаются. Женщины, дети. Весь мир мобилизуется на борьбу с разбушевавшейся стихией. Волонтеры оказывают помощь пострадавшим. Службы МЧС, рискуя жизнью, героически борются в самых опасных местах. Священники в храмах возносят молитвы о том, чтобы горе прекратилось. Где ты, благой Бог? Не может это происходить по воле твоей. Восстают пророки, которые громогласно заявляют. Еще немножко, несколько дней, и вода уйдет. Мы восстановим, мы отстроим нашу нацию, нашу страну, нашу счастливую цивилизацию. Толпы слушают, им это нравится, хоть какая-то надежда, аплодируют. Все вместе, еще немножко усилий, ободритесь, мы победим. А что Ной в это время? А он заперся со своими ближними в своем ковчеге, который строил сто лет, и сидит там. Бездушный и безразличный к людскому горю тип. Вот что о нем можно подумать. Все борются за спасение цивилизации, а ему плевать, скотиняка такая. Ладно, сейчас не до него. Победим проблему, потом и с новым разберемся. Вот так думают сердца человеческие, но финал того мира нам известен. И этот финал произошел по воле Божьей. А кто виноват, что попал под такую волю? Разве Бог? Разве Бог злой? Мир не был спасен в то время в виде сохранения тех стран, народов и той цивилизации. Мир был спасен в восьми душах тех, кто искал и принял волю Божию и отделил себя от мира в послушание истине. Об этом пишет апостол Петр. 2 Петра 2,5. «И если не пощадил первого мира, но в восьми душах сохранил семейство Ноя, праведника правды, когда навел потоп на мир нечестивых». А что насчет нынешнего мира? Что обещает Бог? Об этом тоже есть у апостола Петра. В том же послании 2 Петра, 3 глава, 6-7 стих. «Потому тогдашний мир погиб, был потоплен водою, а нынешняя небеса и земля, содержимые тем же словом, тем же словом той же воли Божьей, сберегаются огню на день суда и погибели нечестивых человеков». Всемирного потопа уже не будет, успокойтесь а вот всемирный огонь будет, ибо такова воля Божья, которую Бог открыл нам, живущим в последнее время, через своего Сына Иисуса Христа. Почитайте слова Иисуса Христа, Евангелие от Луки, 17 глава, с 26 по 30 стих, например. «И как было во дни Ноя, так будет и во дни Сына Человеческого. Ели, пились, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и пришел потоп и погубил всех, так же, как было и в одни лота. Ели, пили, покупали, продавали, садили, строили. Но в день, в который лот вышел из Содома, пролился с неба дождь огненный и серный и истребил всех. Так будет и в тот день, когда Сын Человеческий явится. Такова воля Божья. Это сказал Господь Иисус. Все человечество, весь мир сегодня находится в глубоком богоотступничестве. Вот если посмотреть с позиции праведности Божией на то, как живут люди, что у них в сердцах, какие стремления, цели, ценности, чем вообще мы занимаемся, то можно себе представить, что мы каждый год наполняем и наполняем меру своих беззаконий. И это неизбежно приведет к погибели. Но разве Богу это все безразлично? Разве Он радуется о погибели этого мира? Конечно же нет. И поэтому апостол Петр дальше продолжает 2 Петра 3,9. «Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают это медленнее, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». Все беззакония человеческие Бог не изливает на наши головы, но удерживает у себя в чашах, которых, согласно книге Откровения, у него семь. И снова, по милости его, мы продолжаем жить. Но ведь эти чаши когда-то наполнятся, когда-то чаши гнева и на этот мир, так говорит Писание. А Бог не желает нашей погибели. Что Он тогда делает? И Он по Своей воле посылает в этот мир Своего Сына, умерщвляет Его на кресте, чтобы мы получили шанс избавления от грядущего гнева. Иоанна 3,16. «Чтобы всякий, кто верит в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Бог не отменяет погибель мира. Такова его воля. Но он даровал нам шанс спасения от этой погибели. Такова его воля. Но кто поверил, кто принял, кто вошел в познание его воли, благой и совершенной, тот получает это спасение. А кто нет? В Марка 16.16 написано очень четко. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Но такова Божья воля. Какие к Богу претензии? Кто мешает сегодня людям, вот во времена долготерпения Божьего, уже две тысячи лет, входить в этот ковчег спасения, который есть Иисус Христос? Друзья, человек ничего не сможет сказать против Бога. И если человек страдает от зла царящего в этом мире, то для него есть выход по воле Божьей. Прими Божий путь спасения, распяв на кресте вместе со Христом свою плоть, свое эго, своих идолов, которых навязал ему этот мир. Умереть для мира и войти в жизнь Царства Божьего. Вот он, выход спасения. Но если кто-то хочет дружить с этим миром, для того нет любви Божьей, так говорит Писание нет спасения. И такова воля Божья. Ибо воля Божья о спасении мира состоит в том, чтобы оставить земное и войти в небесное. В смирении самому принять крест Христов, которым, как написано, для меня мир распят, а я для мира. Но даже христианство сегодня больше сфокусировано не на том, как отделять себя от этого мира и вернуться в волю небес, а на том, как силой небес пытаться сделать мир лучше. Но на это нет Божьей воли. Это же идея антихриста, которая на самом деле ведет к погибели. Но люди, в том числе и множество христиан, их лидеров, пастырей, пророков, думают по-другому почему-то. Миллионам нравится слушать проповеди и пророчества, обещающие сохранение и успешное развитие наших стран, народов, цивилизаций проповеди, которые объединяют людей всего мира, сейчас уже даже, даже независимо от того, верят они в Иисуса, не верят в Иисуса, вообще какую религию придерживается, какой путь спасения они предполагают. Все давайте объединимся на борьбу с мировым злом и на построение общества благоденствия. И даже Библию перетолковывают, искажают в угоду сохранения и процветания этого мира, чтобы оправдать свой выбор. Это конкретно действие, которое приведет в конечном счете к воцарению Антихриста в этом мире. И только немногие преклоняют свои ухо к слабым голосам немногочисленных проповедников правды, которые сегодня, конечно же, есть, и которые говорят, люди, скоро конец этому миру. Бог уничтожит эти страны, рассеет народы, осудит их идолов. Покайтесь, а это значит, отделите себя от мира, конец которого сожжение, чтобы вам не сгореть вместе с ним. Оторвитесь от земного гражданства, перейдите в небесное, искорените из своих сердец всякое вот это национальное земное наследие, отрекитесь быть русскими, украинцами, американцами, немцами, продолжателями наследия своих земных отцов, защитниками земли. Станьте по-настоящему, практически, а не обманчиво теоретически, наследниками Царства Божьего, которое грядет скоро. С миром будет происходить то, что определено Божьей волей. А нам, верующим в Иисуса Христа, Бог говорит о другой воле. 1 Фессалоникийцам 4, 3, 5. «Ибо воля Божья есть освящение ваше, чтобы вы воздерживались от блуда, а блуд бывает не только физический, но и духовный. Блуд с ценностями и идеалами этого мира. Чтобы каждый из вас умел соблюдать свой сосуд в святости и чести, а не в страсти похотения, как и язычники, не знающие Бога. 1 Фессалоникийцам 5.16-18. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божья во Христе Иисусе. Римлянам 12.2. Не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Иисус Христос, в которого мы с вами уверовали, он не пришел, чтобы дать нам силу построить счастливую жизнь на этой земле, построить красивые города, развитые страны, сделать землю благословенной этого хочет антихрист. А Христос пришел, чтобы дать нам силу оторваться от земли, избежать грядущего огня и войти в Его благословенное царство. Такова ли твоя вера в Иисуса Христа? Проверь себя. Во что ты веришь, чего ты хочешь, чего ожидаешь, к чему стремишься, за что борешься, что выбираешь? На выбор участия в интересах этого земного, в интересах цивилизации, страны, придет погибель, ибо такова воля Божья. А вот на выбор ожидания грядущего Царства Божьего и спасения людей от этого мира в Царство Божье придет жизнь вечная, ибо такова Божья воля. А вот какая именно воля будет исполняться именно в твоей жизни, решать именно тебе. Да благословит Господь тебя делать правильный выбор.